Приватный лаунж поместья Бельмонт наполняли звон хрустальных бокалов и приглушенный смех. Тусклый свет люстр отбрасывал золотистое сияние на бархатные диваны, где расположилась группа молодых людей, окутанных аурой беспечной уверенности. Среди них Лукас Бельмонт, наследник могущественной империи недвижимости. Он носил свое богатство так, будто это было его неотъемлемое право, а не просто наследство. Лукас откинулся на спинку кресла, лениво покачивая в руке бокал с янтарным виски. На его губах играла едва заметная усмешка. «Всегда можно определить, кто здесь свой, а кто чужак», — заметил он. Его голос сочился насмешкой. «Все в деталях, как они двигаются, как колеблются перед тем, как сесть, словно ждут разрешения». Дерек Лэнгфорд, его лучший друг, рассмеялся, поправляя золотые запонки на идеально сшитом пиджаке. Именно поэтому благотворительный бал — идеальное событие. Не столько ради помощи, сколько ради напоминания людям об их месте. Смех прокатился по комнате. Все кивали, соглашаясь. Бал собирал элиту, политиков, магнатов, потомков старых богатых династий. В этом мире связи значили больше, чем благотворительность, которую они якобы поддерживали. «Кого ты возьмешь с собой, Лукас?» — спросил Мейсон, лениво приподняв бровь. «Ту модель из Милана? Или, может, ту актрису, с которой ты встречался месяц назад?» Лукас с усмешкой поставил бокал на стол. «Ни ту, ни другую. Слишком предсказуемо». Он наклонился вперед, в его голосе зазвучали нотки озорства. «Я возьму свою горничную». На мгновение повисла тишина, а затем взрыв смеха. «Подожди, ты серьезно?» Дерек задыхался от смеха, вытирая уголок глаза. «Ты собираешься прийти с горничной? О, это просто великолепно! Почему бы и нет?» Лукас пожал плечами, разыгрывая абсурдность этой идеи. «Представьте, шепот, взгляды, скандал, это будет легендарно!» «Пожалуйста», — скептически фыркнул Мейсон, качая головой, — «ни за что ты на это не решишься». Дерек наклонился ближе, в глазах азарт. «Спорим на 50 000, что ты этого не сделаешь». Лукас задумался, наклонил голову вбок, а затем ухмыльнулся. «По рукам». В дальнем углу зала, у стойки бара, Елена Васкес застыла с подносом в руках. Она не всегда прислушивалась к разговорам Лукаса и его друзей, давно научившись быть невидимой, но это она услышала, четко. Ее пальцы невольно сжались, но лицо оставалось бесстрастным, осанка безупречной, словно эти слова не обжигали изнутри. 2 года она работала на Бельмонтов, всегда выполняла поручения, не жаловалась, не привлекала внимания. Она знала свое место в их мире — тень. Фигура на заднем плане. Та, кого не замечают. Но сегодня она стала шуткой. Она медленно выдохнула, тщательно скрывая эмоции, прежде чем шагнуть вперед и с безупречной грацией поставить перед Лукасом освежающий напиток. Он даже не взглянул на нее, слишком увлечен своим абсурдным планом. Когда она повернулась, чтобы уйти, Дерек окликнул ее, все еще ухмыляясь. «Эй, Елена, лучше начни репетировать реверансы. На 1 ночь ты станешь королевской особой». Снова смех. Елена ничего не ответила, просто развернулась и пошла прочь. Спина прямая, подбородок гордо поднят. Но глубоко внутри что-то дрогнуло. Елена Васкес давно знала, что мечты — это хрупкая вещь. Они могут светиться, наполняя человека теплом и надеждой. Но в один миг этот свет может погаснуть, оставив после себя лишь холодную, безжалостную реальность. Когда-то она была девочкой из музыки. Родилась и выросла в крошечной квартире над лавкой, где ее мир был тесен, но наполнен песнями. Мать напевала колыбельные, пока готовила. Отец насвистывал, чиня старую мебель. А Елена пела. Ее голос был даром. Он заставлял людей замирать даже в шумных переулках их района. Учителя замечали. Один местный преподаватель музыки предложил обучать ее бесплатно, разглядев в ней редкий талант. В 15 лет она получила стипендию в престижную академию, место, где впервые почувствовала, что принадлежит этому миру. А потом случилась катастрофа. Дождливая ночь. Грузовик, потерявший управление.
2 жизни, в один миг стертые с лица земли. Стипендия не могла накормить ее младшего брата Мигеля. Не могла оплатить счета, не могла согреть их холодный, погруженный во тьму дом. В 16 она бросила школу. В 18 стала горничной. Она больше не пела. Сейчас, в свои 22, Елена знала, как прожить день, не оставляя после себя ни следа. Она вставала рано, работала допоздна, отправляя почти каждую копейку домой. Мигель, пострадавший в аварии, так и не смог ходить без ортозов. Его лечение не прекращалось ни на день. Счета приходили безжалостно, как часы, отмеряющие ее жизнь. Но она не жаловалась. Никогда ничего не просила. Просто терпела. Когда Лукас Бельмонт протянул ей изысканное приглашение на бал фонда Бельмонтов, Елена лишь непонимающе уставилась на него. «Что это?» — спросила она настороженно. Лукас ухмыльнулся, лениво опираясь о мраморную стойку роскошной кухни поместья Бельмонт. «Именно то, что кажется. Ты идешь на бал со мной». Елена нахмурилась, пальцы крепче сжали приглашение. «Зачем?» Лукас пожал плечами, словно вопрос был несущественным. «Это приказ. Будь готова». Он уже собирался уйти, но Елена заговорила снова. Голос ее был спокоен, но тверд. «Я не принадлежу этому миру». Лукас замер, потом медленно обернулся. В этом-то и смысл. В его голосе скользнула ленивая насмешка. «Ты будешь развлечением». Что-то резко сжалось внутри, но она не дала себе права показать это. Просто опустила глаза и кивнула. «Да, сэр». Лукас усмехнулся, довольный своей маленькой игрой, и вышел. Лукас Бельмонт никогда не знал, что значит бороться. Он никогда не думал о деньгах, не задавался вопросом, откуда придет следующий ужин, не боялся счетов за лечение или угрозы выселения. Его отец, Ричард Бельмонт, выстроил империю с нуля. Гигантская династия недвижимости, люксовые отели, небоскребы, частные курорты. Лукас вырос в пентхаусах, учился в лучших частных школах, окруженный теми, кто либо его боготворил, либо завидовал ему. Отец хотел, чтобы однажды он возглавил бизнес, но Лукас не заботился о работе. Зачем? Все уже было его. Он не умел терпеть наставления о труде, не желал учиться чему-то, что нужно зарабатывать. Для него деньги были оружием, щитом, игрой. И эта авантюра с Дереком была всего лишь еще одним развлечением. После разговора в кухне он о ней больше не думал. Просто отправил сообщение ассистенту, чтобы тот нанял стилиста, дизайнера и персонального шопера. Они исправят ее. Идея превратить горничную в светскую леди на одну ночь была абсурдна, но мысль о том, какое лицо будет у Дерека, когда он действительно приведет ее на бал, делала все это стоящим. Весь день телефон Лукаса разрывался от сообщений. «Дерек, бро, ты серьезно это делаешь?» Мейсон, это будет легендарно. Дерек, надеюсь, она не утащит серебряные ложки. Лукас посмеивался, небрежно отписывая им в своем обычном самодовольном стиле. Он не переживал. Это была шутка, мимолетное развлечение. Не более. Тем временем Елена стояла перед зеркалом в полный рост, едва узнавая себя. На ней было платье, которого она никогда не могла себе позволить. Глубокий сапфировый цвет, облегающий лиф, подчеркивал ее изящную фигуру, а шелковая юбка не спадала мягкими волнами. Ткань мерцала под теплым светом, легкая и нежная, будто из чужого далекого мира. Ее волосы, всегда собранные в простой хвост, теперь падали мягкими локонами, обрамляя лицо. Кожа светилась, подчеркнутая легким макияжем. Губы окрашены в алый цвет, который казался слишком смелым. На мгновение она не чувствовала себя горничной. На мгновение она была просто девушкой в красивом платье. Стилист, ухоженная женщина лет 40 с небольшим, отступила назад, оценивая результат. «Ну, ты смотришься достойно», — сказала она одобрительно. Елена сглотнула. Горло сжалось. Она не знала, что сказать. Слегка повернулась, рассматривая свое отражение под разными углами. Как давно она не носила ничего красивого. Как давно не смотрела на себя вот так. В памяти всплыл другой момент.
Она, 16-летняя, в концертном платье перед зеркалом, нервная, но взволнованная перед первым сольным выступлением. Тогда ее мир был полон музыки, полон возможностей. Та девочка мечтала. Это имело только чужое платье и жестокую насмешку, превращенную в пари. Елена медленно выдохнула, прогоняя воспоминания. Это не сказка. Она знала, зачем оказалась здесь. Развернулась от зеркала, лицо стало непроницаемым. «Я готова», — сказала она тихо. Бал фонда Бельмонтов был ярмаркой тщеславия, скрытой под маской благотворительности. Гранд-бал, зал отеля «Атория», сиял в свете золотых люстр. Воздух был насыщен ароматами дорогих духов и выдержанного вина. Женщины в дизайнерских платьях изящно держали бокалы шампанского. Их смех был безупречно отрепетирован. Мужчины в безупречно сшитых костюмах жали друг другу руки, и каждая улыбка скрывала игру власти. И в этот мир Елена Васкес вошла в зал, чужая в мире богатых, укутанная в чужую роскошь. Рядом с Лукасом она казалась гостем из другого измерения. Ее пальцы были сжаты в кулаки, но осанка оставалась безупречной. Сердце гулко билось в груди. Стоило им переступить порог, как разговоры стихли, взгляды скользили по ней, оценивая, изучая, осуждая, а затем последовали шепоты. Тихие, но достаточно острые, чтобы ранить. «Кто это?» — Лукас Бельмонт привел. «Горничную? Должно быть какая-то жалкая благотворительность. Как забавно». Елена держала лицо бесстрастным, хотя каждой клеткой чувствовала этот ледяной взгляд толпы. А Лукас? Он был расслаблен. С его лица не сходила самодовольная ухмылка. Он купался в этом внимании, наслаждался эффектом, который произвел. Он вел ее вперед. Одна рука небрежно сжимала стакан виски, другая легко касалась ее спины, будто направляя. Но Елена знала правду. Это не была забота. Это был жест собственника. Демонстрация. «Расслабься», — прошептал Лукас с ухмылкой, наклоняясь ближе. В его голосе скользнуло ленивое развлечение. «Ты творишь историю, Елена?» Она промолчала. Только ногти сильнее вонзились в ладони, когда они начали спускаться по величественной лестнице в главный бальный зал. И тут раздался знакомый голос. «Ну, кого это к нам занесло?» Дерек Лэнгфорд стоял у бара, усмехаясь, медленно потягивая свой напиток. Он оглядел Елену с головы до ног. Слишком медленно. Достаточно долго, чтобы это стало оскорблением. «Лукас, ты и вправду это сделал?» Лукас зазвенел бокалом, а его стакан, ухмылка на губах стала еще шире. «Я же говорил, я не отказываюсь от вызовов». Рядом Мейсон, еще один из их богатой компании, фыркнул от смеха. «Черт! Мне почти жаль ее». Он покачал головой, разглядывая Елену с презрением. Она даже выглядит так, будто верит, что принадлежит этому месту. Что-то холодное сжало ее желудок, но она не дала себе права показать это. И тут раздался другой голос, низкий, бархатный, властный. «Ну, господа, мадам Эвелин Уинслоу, хозяйка вечера, влиятельная светская львица». Она скользнула в их круг. Осанка идеальна, движения точные и безупречные, словно вычисленные до миллиметра. На ней было платье, цена которого могла бы прокормить семью Елены годами. Она едва удостоила ее взглядом. Глаза Эвелин были прикованы к Лукасу. Губы, выкрашенные в безупречный кармин, изогнулись в улыбке. Но улыбка эта не была доброй. «Смелый выбор, дорогой!» Голос ее был мягок, но в нем таилось нечто острое, как скрытый клинок. «Но, полагаю, каждому балу нужно свое развлечение». В ответ раздался новый всплеск смеха. Лукас лишь ухмыльнулся, подняв бокал в насмешливом приветствии. А Елена? Она не изменилась в лице. Но внутри позор давил, обволакивал, душил. И тут Дерек, подогретый вниманием, склонился ближе, ухмыляясь. «Скажи, Елена, что тебе ближе? Подавать закуски или убирать тарелки?» Он сделал вид, что задумался, затем насмешливо добавил. «Хотя сегодня ты не будешь делать ни того, ни другого. Наверное, непривычно, да?» Новый всплеск смеха. Ожидание. Они ждали, что она сломается, что опустит глаза, что смущенно пробормочет что-то невнятное.
Но вместо этого Елена улыбнулась. Не робко, не нервно, а спокойно и уверенно, настоящей, неподдельной улыбкой. «Знаете», — сказала она четко, не отводя взгляда от Дерека, «мне всегда казалось, что истинная суть человека проявляется в том, как он обращается с теми, кто его обслуживает». Ухмылка на лице Дерека дрогнула. Мадам Уинслоу слегка приподняла бровь, гости переглянулись. А Лукас? Он ожидал, что она сломается. Но теперь он был заинтригован. И тут голос ведущего разнесся по залу. «Дамы и господа!» Толпа обернулась к сцене. «В рамках нашего благотворительного вечера у нас есть уникальная возможность для развлечения», — объявил ведущий. Выбранным гостям предоставляется шанс продемонстрировать свой талант на благо искусства и благотворительности. Легкое волнение прокатилось по залу. «Неожиданно!» И вдруг из толпы раздался голос. «Я номинирую гостью Лукаса». Злой смешок. Подхватили другие. Шепот превратился в гул голосов. «Прекрасная идея!» Мадам Уинслоу улыбнулась с явным интересом. Она повернулась к Елене, глаза сверкнули холодным весельем. «Ну же, дорогая, расскажите нам, в чем ваш талант». Сердце Елены грохотало в груди. Она метнула взгляд на Лукаса, ожидая, что он остановит это. Скажет, что они зашли слишком далеко. Но он лишь наклонился к ее уху и тихо прошептал: «Ну что ж, раз уж тебя позвали на сцену, дай им шоу. Выбор. Она могла бы отказаться, уступить, позволить им победить. Или она могла подняться. Вдох. Выдох. Она подняла подбородок. Голос ее был тихим, но твердым. «Я буду петь». В зале воцарилась тишина. Смех испарился. Оркестр замер в ожидании. Ассистент поднес микрофон. Елена шагнула вперед. Сердце громко билось в висках. Ослепляющий свет софитов. Сотни оценивающих взглядов. Они ждали ее поражения. Но вместо этого она запела. Она чувствовала это. Презрительные ухмылки, едва скрытые за изящными бокалами шампанского. Приглушенные шепоты насмешек. Но стоя там, с чуть дрожащими руками, она ощущала нечто большее. Память. Другая сцена, другое время. Ей было 16 лет. Она стояла перед большим роялем в скромном концертном зале. Сердце колотилось не от страха, а от предвкушения. В первом ряду сидели ее родители. Их теплые улыбки, нескрываемая гордость. «Пой отсюда, Мэймор», — сказала тогда мать, мягко прижав ладоньку к груди Елены. «Из сердца. Там живет музыка». Елена закрыла глаза и запела. Первая нота повисла в воздухе, как капля дождя перед бурей. Затем другая. И еще. Ее голос, глубокий, оперный, разнесся по залу, наполнил его пронзительной, завораживающей красотой. Смех оборвался мгновенно. Развлечение исчезло с лиц, оставив после себя лишь одно — потрясение. Это был голос, который не мог принадлежать простой служанке. Это был голос звезды. Чистые, мощные сопрано-звуки пронизывали каждого слушателя, словно оголенным нервом. В каждой ноте — боль, тоска, разбитые мечты. Она пела не только для них, но и для той девочки, которая когда-то была. Для той, что верила. Она может иметь все, прежде чем мир отнял у нее надежду. Зал поплыл перед глазами. Вспышка. Мама, покачивающаяся под музыку на кухне, смеясь, пока Елена кружится рядом. Вспышка. Отец, его натруженные руки аплодируют, гордость в глазах. Вспышка. Девочка перед зеркалом в музыкальной академии, верящая, что у нее есть будущее. И вот этот момент. Голос достиг кульминации. Последняя пронзительная нота и тишина. Никто не двинулся. А потом звук. Резкий вдох где-то в толпе, приглушенный всхлип. Елена открыла глаза. Она тяжело дышала. Слезы блестели в глазах гостей, которые всего мгновение назад смеялись над ней. Даже мадам Уинслоу, еще недавно смотревшая на нее с насмешкой, теперь смотрела иначе, с уважением. Но самый удивительный взгляд был у Ричарда Бельмонта, отца Люка. Мужчина, известный своей несгибаемой выдержкой, сидел неподвижно. Его рука слегка касалась губ. Его глаза, острые, расчетливые, те самые глаза, что построили империю,
теперь были затуманены эмоциями. Лукас, стоящий рядом, замер. Его привычная самоуверенность исчезла, оставив после себя нечто неузнаваемое. Впервые в жизни Лукас Бельмонт потерял дар речи. Мгновение тянулось тяжестью. Казалось, его невозможно было разрушить. А потом аплодисменты. Сначала одинокий хлопок из глубины зала. Нерешительный. Затем еще один. И еще, пока весь бальный зал не взорвался овациями. Елена стояла ошеломленная. Люди, которые минуту назад смотрели на нее сверху вниз, теперь приветствовали ее как королеву. Слезы жгли уголки глаз, но она не позволила им упасть. Еще нет. Мадам Уинслоу шагнула вперед, расправляя платье. Ее голос оставался ровным, но в нем звучало что-то новое, чувство, которого раньше не было. «Что ж», — произнесла она, — «это было неожиданно и совершенно великолепно». Она посмотрела на Елену, долго, пристально, прежде чем ее взгляд смягчился. «Дорогая», — продолжила она, — «талант, как у тебя, не должен оставаться незамеченным и уж точно не должен пропадать впустую». Она бросила взгляд на Ричарда Бельмонта. Тот молча кивнул. «Поэтому, — объявила мадам Уинслоу, — я хочу лично предложить тебе полную стипендию в консерваторию Уинслоу». Она на мгновение замялась, затем добавила, глядя на Ричарда: «И, похоже, мистер Бельмонт готов спонсировать твое обучение и дальше, если ты примешь это предложение». Мир замер. Елена задержала дыхание. Секунду она думала, что ослышалась. Стипендия. Шанс на профессиональное обучение. Она сжала пальцы, пытаясь удержаться в реальности. Это не сон. Это правда. Она медленно повернулась, встретив взгляд Лукаса. Он был непроницаемым. Стыд, благоговение и нечто еще, что мелькнуло в его глазах. Она должна была почувствовать триумф, но не почувствовала. Она ощутила только свободу. С дрожащими руками она медленно кивнула. «Я принимаю». И впервые за долгие годы Елена Васкес позволила себе поверить в будущее. За пределами выживания. Лукас сидел в ошеломленном молчании. Аплодисменты все еще звучали в его ушах, словно гром, раскалывающий реальность. Мир вокруг расплывался, сверкающие люстры, роскошный бальный зал, перешептывание восхищения. Все стало далеким, неважным, кроме одного — Елена. Она стояла в центре сцены, хрупкая, но величественная. Ее глаза сверкали слезами, не от горя, от чего-то куда более глубокого — освобождения. Лукас привел ее сюда ради шутки. Он ожидал унижения, смеха за ее счет. Вместо этого она покорила весь зал, она оставила их без дыхания и ушла с возможностью, о которой многие могли только мечтать. А он? Он никогда не чувствовал себя таким ничтожным. Груз собственной жестокости рухнул на него с неумолимой силой. Он выставил ее на посмешище. Он обращался с ней, словно она ничто. А она доказала, что она все. Но теперь они все знали правду. Она не была ничем. Она была невероятной. Лукас едва замечал, как гости толпились вокруг нее. Их прежнее презрение сменилось восхищением. Он мог только смотреть. Как его отец, Ричард Бельмонт, поднялся со своего места и шагнул к Елене. Лукас напрягся. Его отец всегда был человеком немногословным, фигура власти и суда. Его одобрение было редкостью. Им нужно было заслужить. И теперь он предлагал его ей. «У тебя невероятный дар», — сказал Ричард. Его голос был тверд, но тепл. «Было бы трагедией оставить его нераскрытым». Елена встретила его взгляд. Все еще настороженно, все еще наготове. Но она кивнула. «Спасибо, мистер Бельмонт». Лукас медленно выдохнул. Отец никогда не смотрел на него так. Ни разу. Вокруг них шепотки превратились во что-то другое. Пресса уже писала заголовки. Журналисты лихорадочно печатали на телефонах. Светские львицы шептались о зрелище, которое только что увидели. К утру газеты запестрят сенсацией. Ночь, когда ангел запел среди волков. Из горничной в звезду. Елена Васкес потрясает мир. Гала-вечер Лукаса Бельмонта оборачивается скандалом. Аутсайдер блистает. Лукас сжал челюсть. Это была не просто история, это была ее история, а он
Он был в роли злодея. Он не мог выбросить ее голос из головы. Всю ночь, каждую ноту, каждую эмоцию стыд душил. Он должен был это исправить. Днем он нашел ее в саду особняка Бельмонтов. Елена сидела на скамье, ее осанка была расслабленной, но лицо оставалось непроницаемым. Она снова была в простом платье, вернувшись в реальность. Но что-то изменилось. Она все равно выглядела как королева. Лукас колебался, прежде чем шагнуть ближе. «Елена?» Он начал, его голос звучал тише, чем обычно. Она взглянула на него, просто ждала. Лукас выдохнул, нервно потеряв затылок. «Слушай, я знаю, что вел себя как настоящий мерзавец». Он сглотнул. «Нет, даже хуже. Я обращался с тобой, как будто ты не человек, и я сожалею». Елена долго изучала его взглядом, потом тихо вздохнула. «Ты правда сожалеешь?» Лукас моргнул. «За что ты извиняешься? За то, что сделал, или за то, что все это увидели?» Ее голос был спокоен, но тверд. Вопрос ударил сильнее, чем он ожидал. Он хотел сказать, что искренне раскаивается, что понял глубину своих ошибок. Но правда заключалась в том. Он не был уверен. Слишком долго его мир вращался вокруг статуса, власти и развлечений за счет других, а теперь, впервые в жизни, он ставил все это под сомнение. Но она не была обязана его прощать. И не собиралась давать ему это только потому, что он попросил. Она поднялась. Ее взгляд встретился с его неотвратимый, прямой. «Ты не можешь просто сказать «извини» и стереть все, что случилось?» Она выдохнула. «Мне не нужно твое чувство вины, Лукас. Я уже получила все, что мне было нужно той ночью». Лукас сглотнул, кивнул. «Я понимаю». Елена наклонила голову, изучая его, как будто ждала, действительно ли он осознал, а потом почти грустная улыбка. Она развернулась и ушла. Лукас остался стоять, как вкопанный. Смотрел, как она исчезает среди садовых дорожек. И впервые в жизни ощутил весь вес того, кем он был. Пустым, бездушным. Человеком, который не сделал ни одного значимого поступка. И теперь он не знал, сможет ли когда-нибудь измениться. Но впервые в жизни он хотел попробовать. Великий оперный театр был залит золотым светом. Воздух тяжел от ожидания. Гости, одетые в лучшее, что у них было, перешептывались в предвкушении. Ждали. Звезду сегодняшнего вечера. За кулисами Елена Васкес стояла перед зеркалом. Исправляла сияющее платье, которое теперь ощущалось второй кожей. Прошло несколько месяцев с той судьбоносной ночи на балу Бельмонтов. Месяцы изнурительных тренировок, бессонных ночей, безграничной преданности мечте. И вот она здесь. Она вышла на сцену. Ее сердце билось ровно. Ее цель была ясна. Оркестр взял первые ноты. Елена закрыла глаза и запела. Больше никаких колебаний, больше никаких сомнений. Только чистый голос. И он парил. Заполнял каждый уголок зала. Пронзал каждую душу. И где-то в самом последнем ряду Лукас Бельмонт сидел в темноте. Без VIP-места, без почестей, без желания быть увиденным. Впервые это было не о нем. Он пришел, чтобы просто слушать. Елена взяла финальную ноту. Зал взорвался овациями. Все встали. Занавес медленно опускался. На одно короткое мгновение ее взгляд поднялся к заднему ряду. Она увидела его, но не улыбнулась, не помахала, просто встретилась глазами. И в этих глазах Лукас увидел все. Не ненависть, не жалость, просто признание. А потом она отвернулась и шагнула в свет своего будущего. Занавес опустился. Но в этой истории есть одна истина. Величие определяется не тем, откуда мы пришли, а силой нашей души. Она никогда не была просто горничной, никогда не была просто шуткой. Она всегда была рождена для большего. И в конце ей не понадобилась месть, не понадобилось чье-то признание. Она просто поднялась выше. А Лукас, может быть, той ночью изменился не только ее мир, может быть, изменился и он. Если эта история затронула ваше сердце, не забудьте поставить лайк, поделиться и подписаться.